Свіжі овочі, соковита зелень та фрукти. Усім цим заповнені ринки в Одесі. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт Новини Лайф. Сьогодні ми знаходимося на київському базарі, щоб дізнатися актуальну вартість на продукти. Персик 65, кукурудза кукуруза слива сліва 50, голубика 150, акція. Помидоры 60 домашние, огурец 40 домашний, перец и баклажан 40, тоже домашние маяки. Чуть упали, упали цены, чуть, сегодня. чуть цены упали. Люди очень хорошо, когда чуть чуть упали цены. Когда были дорогие, они так покупали. Спасибо, сейчас более-менее. Голубика, потому что вчера была 200, сегодня 150. Да, крест, аж на 50 гривен упала цена. Была и 1000 гривен, и полторы, помню, была. Но это уже наша. Наша, конечно, Волынь. Нет, Волынь, западная. О, базилик шикарный изначально все дорого потому что сейчас лето сейчас в тени плюс 35 градусов так каждое лето абсолютно то есть не без исключения это происходит вот когда летом все горит как бы все дорого зелень в основном когда летом э, очень жарко то идет сезон вот красного базилика вот там большие пучки, то есть они дешевле. Идет щавель, то есть он тоже дешевле. Все остальное, петрушка тоже, ну, типа, любит жару, как бы нормально она реагирует, лук тоже. Все остальное идет дороже. Вот, сейчас идет сезон закруток, то есть есть сельдерей, есть веники для засолки. Это все идет, соответственно, дороже, потому что большой спрос, как бы людям надо крутить огурцы, поэтому закупка дорожает. Вот такие позиции вот как мята, рукава, кинза, шпинат, это все выгорело, то есть салаты, это все идет как бы все идет дороже, там 300 гривен килограмм, 500 гривен килограмм, вот так примерно, вот такие примерно цены. Значит, а по поводу по поводу еще салатов, то есть ну и вообще зелени летом надо понимать, что даже если в какой-то день получилось так, что пошел дождь, например, или стало прохладно, нужно понимать, что за один день оно не вырастет. Вот. И то есть нужно какой-то определенный срок, это минимум там, месяц, чтобы оно, продол... ну, чтобы оно нормально реагировало и ну, заново выросло. И то не все позиции. Вот так вот. Бывает, как бы перепадает что-то, там у кого-то подросло, там что-то чуть подешевело, но это буквально момент, там день-два, потом опять цена взлетает и все. Вот так вот летом как бы происходит с зеленью. С Одесской области практически все это идет село Надлиманское, это идет Маяки, это идет Большой Дальник, вот Мирное, ну вот в пределах 10-15 километров от Одессы все, все приходит. Есть импортные позиции, которые э, ну, завозят импортные, просто они лучше, лучше качества идут, например, чем наши. Вот, например, если взять салат «Айсберг», то он импортный ну, практически всегда лучше, чем наш. Вот. вот такие вот, в принципе, дела. Поэтому «Айсберг» идет импортный сейчас, а все остальное как бы наши, чем богаты, собственно говоря. Лайм вот, лайм тоже импортный, да, лайм у нас не растут. Вишмалена соломочкою. Ну, дивіться, лопаточка у нас 260 гривень, почерьовочок 230 гривень. Задня частина окорочок у нас стоїть теж 260 гривень. Сало 100 гривень, 50 гривень, 200 гривень, є 180 гривень. Все залежить від толщини. Шеєчка була 380, ребришка були у нас 280. Ну, все рассказала. Гуля 170. Нет, цена не падает, цена тики поднимается. Цена сейчас на закупке живой вес 100 гривен кило. И такой еще цены не было. Поэтому ожидать. Ну, на данный момент все как лето берут шею, ребра. Ну, грех жаловаться. Все берут. Кто хочет кушать, тот все берет. Все у нас тушки невелика, тому до вечора в мене все розкупляють. Жирники 180, середні 140, нежирні 100. Масло 400, сливочка 300, сметана 120. Трошки, трошки уступаємо, не, не, не магазин. Трошки піднялася. Мало молока, корови дають. Да. Трошки піднялася. не набагато не чуть. Потім буде пізніше чуть дешевше. А так, в принципі, ціни, які були такі. Тільки тому, що менше товару. Ходимо. Це да. Ну, Одеська область. Да. Мені, може, привозять. Ні, привозять товар. Просто передають, сестра передає, а я продаю. Їй важко їхати, а трошки люди так небагато, небагато беруть. Ті люди, які брали, такі ну чуть-чуть, поїжджали, навірно. А ці беруть що пенсіонер може взяти? Триста, чотириста, ну пів кіло. В принципі, так, ну нормально, торгавля нормальна. Город 170, столов 80, судачок 150, 250. И так, и так ходит. И зимой летом ходит. Ну, зимой, конечно, лучше. Ну, конечно. Ну, приезжие есть, конечно. А туристы конечно. Туристы тоже тут бывают. мы торгуем различными морепродуктами. Простая рыба, консервированная рыба, замороженная, малосольная. А, ну еще копченая, вот тут буквально. Хочу сказать, что... Что же можно сказать по ценникам? Я... Я бы сказал, что они еще на довольно удобном уровне, то есть они более-менее находятся на такой планке, чтобы одновременно и не бить по кошельку, и при этом, чтобы окупать их на содержание и доставку. К счастью, спрос есть. Он, конечно, подупал в связи с всеми известными событиями. Однако, пока что он более-менее, но стабильный. Ну що ж, такі ціни на продукти в Одесі? Ви дивились проєкт Новонелайф? Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півня України.